Понятно? Понятно. Вот это конец реакции. Все. Вот на этом Но мы ее не увидим. Для того, чтобы увидеть реакцию, мы должны добавить что? Тащите, тащите, тащите. Не тащите. Ну, это гемолитическую Гемолитическую Написано. Система. Система, которая состоит ну, так само состоит из эритроцитов. Эритроцитов барана. Папа Диева и там бараны живут. И сыворотку. Диагностическую сыворотку помните, где мы получаем? У кролика. Мы кролику вводим бараньи эритроциты и получаем бараньи антитела. Понятно? Мы да. получаем геморритическую систему. Вот прежде чем а -а -а. задать вопрос, прежде чем задать вопрос, я вам скажу, что комплимент, комплимент разрушает эритроциты. Комплимент разрушает эритроциты. Когда разрушаются эритроциты, гемоглобин выходит в раствор и остается в растворе. И вот теперь вопрос. Вопрос на, на засыпку. На что будет в пробирке у нас? Вот мы делаем эту реакцию в пробирках или в планшетках. Что будет у нас в пробирке при положительной реакции? Вот это будет у вас и тестовое задание. Что будет? Что будет у нас? Либо у нас будет розовый раствор за счет эритроцитов, за счет гемоглобина, да? Либо вся эта гемолитическая система осядет будет при положительном ответе. При положительном? Да. Розовый. При розовый. положительном ответе. Кто ответит? Все розовое. Что Все розовое. Что? Все розовое. Не, буду осадок. Садок. Все а розовое. розовое. Все розовое. Все за счет того, что... Что комплимент уничтожил эритроцит. Что комплимент разрушает эритроцит. Да, я не знаю. Так, где вы были до сих пор? Я же объяснила, что комплимент в пределе. Он помогает, это классический путь стимуляции комплимента, Он помогает кому? Антителам уничтожать, уничтожать антиген. Поэтому он в пределе, он не видит и не знает, что мы сюда добавили эритроциты. Он занят делом, понятно? Он не разрушает эритроциты. Понятно? Значит, какой будет, что будет с Будет осадок, понятно? Да. Непрозрачный раствор, вам всем понятно? При положительной реакции. Все. Ну а теперь расскажите нам отрицательную реакцию. Может ты Что такое? Отрицательная реакция. антиген, которая не имеет вот таких антител. А, у нас дел, комплекс образовался? Нет. нет, не образовался. Комплекс не образовался. Значит, комплимент у нас? Отрицательный. Комплимент в свободен. Свободен, а здесь отрицательный. Он свободен. Он свободен. Видите, мы добавили гемолитическую систему. куда вот комплимент. Куда вот комплимент. Нет. Кардиолепинным антигеном. Это вроде бы не специфическая реакция. Значит, если она положительна, то ее нужно обязательно повторить с чем? С настоящей трепанемой в клинике. Вам понятно? Да. Потому что основываться только на кардиолепинном антигене, если ставить диагноз сифилиса, недопустимо. Нужно сделать еще вторую повторить реакцию уже с настоящей трепанемой. Понятно, да? И вот эта реакция РСК в советское время, я знаю, было постановление, был закон такой, наверное, под министром здравоохранения был подписан, что все больные, находящиеся в стационарах, по любому поводу, в любых стационарах, обязательно должны ставить